Привет, в эфире это мы. Салам. Я даже не знаю, какая народность у нас сегодня будет, но спустя столько выпусков я прихожу ко мнению, что некоторые народы такие похожие и разные одновременно. Название этой республики можно использовать в качестве скороговорки. Ты уверена, что я справлюсь? Я уверена, что зрителям это будет интересно. Вот попробуй, скажи азербайджанец, азербайджанцы, азербайджанка. Азербайджан, азербайджанка, азербайджанец, азербайджанцы. Вот видишь, у меня даже с первого раза получилось. Программа «Это мы» рассказывает, как дружно живут народы в Башкортостане. А их у нас целых 160. Каждый раз любопытные ведущие отправляются в путешествие по культуре и истории одной из народностей. Будет полезно, вкусно, звонко, нарядно и, конечно же, интересно. У нас в республике есть место, где рады абсолютно каждому. Этот дом прям светится своей дружелюбностью и интернациональностью. Это дом дружбы народов. Именно здесь мы нашли настоящих башкирских азербайджанцев. Азербайджанский язык относится к тюркской языковой группе. Он испытал активное влияние арабского и персидского языков, а письменность менялась аж 4-жды. В настоящий момент азербайджанцы используют 3 вида письма. Азербайджанский язык распространен во многих странах мира. Сегодня на этом языке разговаривают не только в самом Азербайджане, но и в России, и в Дагестане, Турции, Сирии, Германии, Великобритании, Грузии, Соединенных Штатах Америки, Казахстане, Узбекистане, Украине, Туркмении, Ираке и Иране. Мирза, в чем особенности азербайджанского языка? Азербайджанский язык особенности, азербайджанский язык 4 раза изменился, там, до 30-го года был арабский, потом латинский, потом кириллица, опять 94-го года опять латинский язык. А сколько всего букв и какие из них уникальные? Вот 32 буквы, как вы видите, вот С, Три О, О вот, с хвостиком. Да, хвостиком. Вот Щ, Щ? буква С, вот внизу, вот, четочка, вот. Вот могу я показать, вот. А вот какие Щ. слова, которые начинаются с этой буквы? Ширван, например. А Город Азербайджана. Там. переводится Щаба? Ширван. Ширван? Да. Ширван – это город. Шакяр, например, я напишу. Угу. Шекер, да? Да, вот так. Переводится вот сладкий. Многие носители языка проживают не в Азербайджане, а в Ираке. Как читается эта буква? Наверное, Си? Это Дж. Джи? Дж, да. А какие слова с этой буквой? Например, Джейран – это олень. Олень? Да, Джейран. А вы можете Вот написать? напишу. Джейран. Да. А чем она отличается от этой буквы? Здесь просто черточка? Да, внизу вот видишь, как С, вот внизу четочка получается. А эта буква читается как О? Это пока точка О, вот. А какие слова с этой буквой? Өмір. Это Ага. жизнь. А чем она отличается от простой О? Здесь вот с точками? Вот здесь точками, короче, вот здесь вот двое точек сверху получается. Можно О сказать, можно сказать. Фамилии азербайджанцев заканчиваются суффиксом «заде», что в переводе означает «рожденный от». Какие особенности азербайджанского языка? Азербайджанский язык относится к туркоязычный. Это азербайджанский язык понимает и татары, башкиры, и узбеки, и турки тоже, корень один у нас языка. Чуть-чуть киргизы понимают их, это язык, азербайджанский язык. А как звучит азербайджанский язык? Например, я могу коротко это стихи сказать. Давайте. El bilir ki sen benimsen, yurdum yuvam meskenimsen, anam doğma vətənimsən, Azərbaycan, Azərbaycan. Ayrılar mı gönül candan, Azərbaycan, Azərbaycan. Очень красивое стихотворение. Насколько я понимаю, в нем рассказывается о Азербайджане. Да, про родину. Я люблю, например, свою родину. Еще могу это, я почитать это раз, два, три по-азербайджански как звучит. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Это понимают и татары, и башкиры, и узбеки, и турки, все понимают этот язык. Бер, Ике, Уч. Уздур, Вот, у тебя красиво получается, чем у меня. Спасибо. Азербайджанцы и турки прекрасно понимают друг друга, хоть и говорят на разных языках. Какая история у азербайджанского языка? Азербайджанский алфавит, вот как вы знаете, говорили, изменился 4 раза.
после 94 года азербайджанский алфавит восстановился, вот свои наши азербайджанские буквы, все видите вот перед глазами. Все, письменность азербайджанская. Давайте изучим основные фразы. Как будет мама, папа? Мама будет по-азербайджански она. Она? Да. Она. А папа будет ата. Ата. А как будет спасибо? И сагол. Сахо. Сагол, саг. Сахо. Да. А как будет приятно было познакомиться? Çok memnunum sizinle tanış olduğuma göre. Такое Вот длинное dilimiz предложение var. получилось. Sizle Sizinle, tanış sizinle tanış, olmak sizinle tanışmak için için, çok sizinle tanış olmak. olmak için Çok memnunum. çok memnunum. Ay sağ ol. Не получилось? Получилось. Познакомились с официальным языком Азербайджана. У него 4 диалекта. Главное, ничего не забыть. Среди республик Закавказья Азербайджан самая многонаселенная. В ней проживает 9 миллионов человек. Азербайджан – страна молодежи. Дети от 14 лет составляют 1/3 всего населения. Азербайджанцы составляют 90% всего населения страны. Официальное название Азербайджана – Азербайджанская республика. Государство в восточной части Закавказья, на побережье Каспийского моря. Территория 86 600 квадратных километров. Столица Баку. Подразделяется на 66 районов, 11 городов республиканского подчинения и 1 автономную республику. Если в Башкортостане бренд – это мед, то в Азербайджане это ковер. Даже есть специальный музей, посвященный коврам и ковроткачеству. Даже само здание музея напоминает ковер. Это первый музей в мире, посвященный этому предмету интерьера. В фонде музея насчитывается более 14 тысяч экспонатов. Самым старым ковром-экспонатом музея является фрагмент ковра, вытканного в 17 веке. Второй бренд Башкортостана – нефть. В Азербайджане тоже эту отрасль можно назвать главной. В честь работников нефтяной промышленности даже назвали целый проспект. Он так и называется – проспект нефтяников. Правда, масштабом он не сравнится ни с проспектом Октября, ни с проспектом Салавата Юлаева. Проспект протяженностью всего около 600 метров, помимо жилых домов, вмещает в себя множество маленьких торговых лавок. Раньше проспект нефтяников носил название Базарной улицы. Позже проспект назывался набережной Александра II, набережной Губанова, а также проспектом Сталина. Свое нынешнее название проспект получил в 1961 году. Самое высокое здание в Уфе – это здание одного из банков. Его видно из разных точек города. В Азербайджане тоже есть свои великаны. Целых 3 здания, объединенных одним названием «Пламенные башни», расположились в столице Азербайджана Баку. Они видны из любой точки Баку. По своему дизайну и, главное, своей вечерней подсветкой напоминает огромный костер. Каждый вечер на фасаде комплекса Flame Towers включаются экраны, постоянно транслирующие движение огня. Самая известная площадь Башкортостана – это площадь Салавата Юлаева, а в Азербайджане же это площадь городского флага. Там возвышается государственный флаг республики и изображены государственные символы – герб, гимн и карта Азербайджана, выполненные из позолоченной бронзы. Здесь проходят все самые важные мероприятия в жизни республики. Есть чем гордиться. А вот давайте теперь перечислим, кем гордятся азербайджанцы. Эмин Алиев, исполнительный директор Суперлиги мини-футбола России. Хасейн Риза Заде, самый сильный человек в мире, занесенный в книгу рекордов Гиннесса. Таир Мамедов, популярный участник проекта Comedy Club, азербайджанец по национальности. Его коллега, участница и продюсер телешоу «Стендап», сценарист известного сериала «Универ» Юлия Ахмедова, тоже имеет азербайджанскую кровь. Также российский шоумен, певец, телеведущий, актер Тимур Родригес. Тимур Микаил Аглу Керимов тоже из Азербайджана. Азербайджанский костюм тесно связан с его историей народа. Он видоизменился. И вот, что мы имеем в итоге. Вплоть до середины 19 века одежду в Азербайджане шили в основном из местных тканей. Благо своего шелка, хлопка и шерсти здесь всегда было в изобилии. В 19 веке в моду вошел русский кумач, называемый на местный манер гумаш. Плюш и ситец поначалу в Баку завозили с Морозовской текстильной фабрики. В 1901 году здесь появилась собственная. Головной убор представлял из себя шапочку.
Чаще она была из бархата. Поверх нее повязывали чалму и несколько платков. Бытовали широкие юбки, а также узкие и широкие штаны. Сразу носили и штаны, и юбки. Юбок могло быть несколько. Количество и качество говорит о достатке девушки. Традиционный азербайджанский женский костюм состоял из нательной рубашки вот с таким рукавом, архалыга, богато украшенной вышивкой и длинной юбки. Главной деталью азербайджанского мужского костюма является головной убор. Во все времена папах был чуть ли не материальным воплощением чести, и потерять его был большим позором. Шапку не снимали даже за едой. Для сна существовал особый головной убор – тискулах. Лишь во время омовения перед намазом можно было увидеть азербайджанца без головного убора. Самым любимым среди головных уборов считался овчинный папах. По папахе и ее форме можно было определить социальное положение ее носителя. Самыми простыми и наиболее распространенными были папахи конусообразные, сшитые из овчины с длинным ворсом. Традиционный мужской костюм состоит из вот такой вот рубахи и архалыга. В холодных предгорных и горных местностях в качестве верхней одежды носили кюрк – непромокаемый овчинный тулуп длиной до пят. Архалык имел вот такой вот разрез на рукаве, для того, чтобы было удобнее выполнять какие-нибудь действия, например, держать коня за узду. Сегодня в рубрике «Вкусно» мы будем готовить пити. Специалисты общественного питания Азербайджана говорят, что грузинская, армянская и азербайджанская кулинарии – это родные по крови братья, отданные на воспитание в разные семьи. Основной мясной продукт в азербайджанской кухне – баранина, причем предпочитается мясо молодых ягнят. Азербайджанская кухня славится обилием овощей, причем корнеплоды – свекла, морковь, редька – применяется мало, а больше всего идут в пищу надземные овощи – баклажаны, помидоры, сладкий перец, капуста, шпинат, щавель, лук, огурцы, зеленая фасоль и другие. Знакомьтесь, это Султан, шеф-повар ресторана азербайджанской кухни. Он нас научит готовить настоящее азербайджанское блюдо. И Фазиль. Он будет нам помогать, член Азербайджанского культурного центра. Что мы сегодня будем готовить? Мы сегодня будем готовить азербайджанский национальный блюдо. Называется пити. Блюдо такое, короче, он сразу идет два в одном. И первый, и второй. Что нам понадобится для приготовления? Pitini hazırlamaqdan ötürü bizə mal əti lazım olacaq, turşu lazım olacaq, şabalıq lazım olacaq, soğan, noxud, sarı kök, qara istiot, duz, zəfəran. В одном же горшке, вот видите, вот таком глиновой горшке готовится. В современной азербайджанской кухне часто применяют картофель. Однако по tradиции этот овощ не использовали и заменяли его каштанами. Birinci nədən başlayacağıq biz? Hazırlamasına, bu yeməyin, bu pitinin hazırlamaktan ötürü birinci hansı proses gedəcək? Birinci ətin doğranmasından başlayaq. Мы сначала начнем нарезку мяса. А какие самые популярные азербайджанские блюда? Азербайджанские блюда популярные, очень много. Есть такие блюда, короче, кроме Азербайджана, кроме азербайджанцев, это блюдо никто не готовит. Допустим, возьмем пити. Пити в Азербайджане очень известное блюдо, и очень много их любят. И еще есть толга. А что это такое толга? Толга, такое блюдо, это делается из кефира. Кефир, зелень, рис и яички. Их перемешают, их сварят. Типа, короче, как сказать вам, окорошка, он просто его кипятит, варить надо. Можно его, короче, кушать и сутками, и сколько хочешь. Лезет, короче, он никогда не скажет, я сытый от этого блюда. А какие продукты чаще всего используют в азербайджанской кухне? Азербайджанцы национальности, они любят очень острых блюдов. Поэтому основное, короче, блюдо, короче, лук, чеснок, перец. С перца, да. Любое блюдо, короче, они добавляют перец. Потому что острый получается. Острые блюда азербайджанцы очень любят. Классический азербайджанский обед длится около 3 часов. 50 qram olaraqdan doğrayırıq. Нужно квадратиками нарезать, Bir да? pors 200 qram olacaq. Да, мясо вот таким мелкими кусками, каждый кусок примерно 50 граммов, каждый вот такой посуды, грамм 200 мяса должен быть. Вот такие мелкие куски
положим туда на посуду вот эту. А можно мне тоже так будет попробовать? Конечно, можно. И не только можно, и нужно. Вы попробуйте, мы вас научим, и вы Каким будете ножом? Этим? тоже готовить дома. Маленький. Да, возьмите ножик и маленький кусками. Вот такой пойдет? Вот пойдет очень хорошо. Как раз что и есть нужно нам. А что мы будем делать дальше? Мы будем это мясо резать. Сейчас мы лук нарежем. Мелко-мелко. Так прям ровно режется, я, наверное, так не смогу резать. А это сало? Это не сало, это бараний жир. Курдюк. Попробуйте. Где-то грамм 12. Такой Да, жесткий. да, 10-12 грамм должен быть каждый кусок. Вот так? Да, молодцы. У вас очень хорошо получается, кстати. Спасибо. Азербайджанцы предпочитают крепкий чай, который пьют из узеньких сосудов грушевидной формы. Что мы возьмем следующее? Это нохут мы добавляем 40 грамм. Соль сейчас добавим соль. А это что? Перец? Это не перец, это называется по-азербайджанскому сарыкёк. Это дает блюду желтый цвет. Перец сейчас добавим. Мгм. Да. Теперь приступим к мясу. 2 куска? только? 2 куска мяса, да. Ага. А это что такое? Это каштан. Каштан. В очищенном виде очищаем и добавляем 2 куска каштана туда. Это обязательно на это блюдо должен быть каштан. Чернослив. Сушеный чернослив? Да, пару кусков сушеный чернослив. И еще 2 куска мяса. Да, еще 2 куска мяса добавляем. И еще 2 куска каштана. Опять же, еще несколько кусков чернослив. Угу. Сверху лук. Ого. Угу. Это бараний жир, короче, сам сверху. Ага. И сколько воды надо? Приблизительно стакан. Эту поставим, короче, на печь, медленный огонь. На газу можно электроплиту, короче, поставить в течение 4 часов, он должен свариться. Обед начинается с закусок, затем подают кислые фрукты, потом наступает черед супов. Далее подают вторые блюда, и после второго наступает черед главного блюда – азербайджанского плова. А как правильно есть? Сейчас Султан покажет, как вот это делается. Это бульон, конечно, отдельный. Да. Вот. А все остальные ингредиенты в отдельную тарелку положили, да? Да. У нас первый, второй получается. Как суп? Первый, второй. Это второй или первый у нас? Как и кушать? Как будем это кушать? Мы берем лаваш. Возьмите кусок тоже вы. Рвать надо? Да, накрошите, короче, сюда. Вот мелкими кусками накрошили. Вот так накрошили. Вот такими? Да, накрошите. Не стесняйтесь, накрошите. Угу. Что скажете? Необычное мясо в этом блюде. Конечно, это блюдо отличается от других блюд своим необычным вкусом. Он необычный и сытный блюдо. Обязательно попытайтесь повторить это дома. Заранее желаю приятного аппетита. Ведь если вы сделаете все как надо, то у вас получится очень вкусно. Ведь не зря наша рубрика так называется. Почти каждый город современного Азербайджана можно смело называть городом мастеров. Образцы шедевров народных мастеров находятся в музеях по всему миру, от Лувра до Эрмитажа. В рубрике «Искусно» мы будем осваивать качество. В Азербайджане ткут ковры, но у нас в республике не нашлось ни одного азербайджанского ткацкого станка, поэтому нам присылали сюжет из Баку. Такой вид ремесла интересен не только любопытным журналистам, но и многочисленным туристам.
очень самобытное ремесло. Мы уже знакомились с качеством, но с таким уверен, что впервые. У нас в Башкортостане древние музыканты-сказители назывались эсенами, а в Азербайджане – ашугами. Вот сейчас мы познакомимся с ашугом и научимся играть на сазе. Саз распространен у народов Западной Азии – Азербайджан, Армения, Турция и близлежащие регионы. Является музыкальным инструментом, без которого не обходится ни один народный праздник. Азер, что мы сегодня будем делать? Это азербайджанские инструменты, с этой саз будем играть. По форме напоминает думбру. Это саз называется. А из какого дерева делается Здесь саз? это тутовое дерево. Какое? Тут в азербайджанский вот называется. А здесь это орехное дерево. Два разных дерева? Да. А из чего сделаны струны? Это с металлическим это. Такая тонкая? Да. Изготовление саза – это очень длительный и трудоемкий процесс. А чтобы научиться играть на сазе, нужно ходить в музыкальную школу? Если опыт есть, может не ходить. Если вот не умеешь, да, вот просто надо ходить, там учиться. А вы сами научились? Да, я сам учился, никто не учился. А у нас это Азербайджане есть это специальный вот инструмент, саз называется. Все, ашик играет этому. А кто такие ашуги? Ну, это сам это пишет, это сам сочиняет, это так играет. Это... На мероприятиях, наверное, да? Да. Обычно мастера используют несколько пород деревьев для изготовления различных частей саза. Я наблюдала за тем, как вы играете. Мне показалось это очень сложным. А у меня получится, если я попробую поиграть на сазе? Да, если хотите, получится это играть. Это сейчас я скажу вот вам детскую вот песню, это играется там цыплятка. Сейчас, да, цыплятка вот это. Я думаю, что мне не получится сыграть эту песню, но давайте я попробую. На сазе играют как сольно, так и в составе ансамблей. Здесь специальный ремешок. Вот так, да? Да. На сазе играют с помощью медиатора. Как поставить пальцы правильно? Пальцы сюда, одну вот сюда. Теперь попробуем, получится. Вот так? Да. Вряд ли я научусь играть сегодня, и вряд ли я научусь играть завтра. Давайте вернем саз и перестанем его мучить. Саз – один из самых старинных народных инструментов Азербайджана. А что вы сейчас сыграли? Шиных таранлары. А как переводится это? Это переводится мелодия шиных таранлары, это горе. Прямо как будто побывали в стране огней. Сыплем фактами и искрим позитивом. Азербайджан – это республика, в которой удивительная культура, традиции и обычаи. Мы рассказали лишь малую часть. Еще больше интересных фактов ищите в нашей группе соцсети. Не перестаю удивляться составу населения Башкортостана. Такие мы все разные. Ведь это мы, жители большой страны. Сакалун. Пока!